Наверное, это уже 100-500 и 11 iPhone, которому я меняю экран. Буду ставить сюда оригинальный модуль. Благо стоит он сейчас совершенно вменяемых денег. Всего-то каких-то 90 евро. И это, между прочим, вместе с работой. Переношу датчики Face ID. Закидываю новую пыль и влагозащиту. Проверяю, чтобы внутри не осталось ни одной пылинки. И защелкиваю корпус. Hey, that's pretty good.